Ну, потом в Фейсбурге посмотрим. Включилось? Меня всегда... Она на нее направьте, она хотя бы слезу не, не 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 я замерз. Девушка что мы не тоже отключим. Что вы тут встали? Мы тут вас сейчас... Потому что она крутая Ты их снимай, может. Может, их снимай, они уже рассказали. Я с вами же созванивался, да, по телефону, Володя, да? Я... А, ну у вас есть мой номер, если конечно, что, да? Конечно, конечно.

оставила оставил там бургану, проехал сюда же, действительно, как оно произошло. Посмотреть на объявление, да. Объявление показали 20. -м. Плюс потом, потом я через мешканцы узнал, что у них уже ограниченный тариф, то есть уже перевели. То есть этого дома уже не должно быть в списках. Ну, то есть счетчики туда не будут? Конечно а? нет. А, я приехал, так, а по было, поводу угроз, что отключим послушал газ? людей. Вот да а а эти угрозы, никаких угроз не было. было. Начал говорить. Даже не надо. Разговор был. А был, наш? Мы вдвоем приехали. Слушай, Слушай, разговор а был. А, Почему а трубы не покрашены? Я говорю, это все вопросы. Жек. Начали так и так. Я говорю, хотите, я помогу, чтобы быстрее покрасили трубы. Вот отключат газ и быстрее покрасят трубы. Вы быстрее дойдете до этого самого. Да. А, а то, что сегодня будут отключать. Да, чтобы включить газ, рецепт тогда быстрее готовится. Мы проведем... А людям как жить без газа, вы представляете? Ну, никто газ, никогда, газ, никогда не отключал за это. что вы... Пол района перекроется газ. Люди тогда... Люди же что действительно, им отключат газ. Может, у кого-то маленький ребенок или там бабушка там больная. Никто газ не отключает за этих покраски газопровода. Я же им тоже сказал, что это в крайнем случае, чтобы быстрее покрасили, это возможно сделать так. Неби, її, а а так, я. я прекрасно я понимаю, как вы есть служба, которая разбирается в ситуации. Вы есть особа, яка уповноважена и зобов'язана припинити правопорушення. Да, да, да. Ми Мы данному випадку не вчиняем правопорушення. Хорошо. Я Далі. хочу сейчас разобраться в данной ситуации. Человека из жалоба, что он не может уехать, потому что ему дальше работать. Он нет, не нет. имеет права ездить вообще. Почему? А По кто ему запретил ездить? По газонам или тротуарам? Да, причем тут вот он сейчас стоит. Ну, там нету газона. Правильно, тротуара. если это я сейчас... А, а что? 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 Ну, Я верю, Нет, там, это сейчас, что? там сейчас не газон. А что это? А? Что это такое? Если вы Дворовая сейчас да, я понимаю. Кого зашли? Даже полицейские Вы сейчас объясняю. заявляете о том, что я это вам, проезжая я часть? Я вам объясняю то, что человек сюда приехал на объект. У них произошла ошибка. У вас дом отказался от счетчика Счетчики никто вам устанавливать не будет. То, то, та... там... подождите. Вы можете а... меня дослушать? Я могу. Вы так, это сами квалифицируете или вы это его слово? Со слов заявителя. Понятно. Дальше я слушаю. Счетчики никто вам устанавливать не будет. Потому что дом отказался, и у них его вообще уже не должно быть, понимаете? Да сколько ж можно? Здесь? Нам уже милиция Есть, приезжала, два, два и депутаты да, приезжали. И сколько можно пригад, было сюда? Мы вас не первый раз вызываем. Вот Это решение про изменение порушенных мешканцев будильника. В самом начале здесь написано, кто отмолвится, да? Видмова. так, по адресу. Від встановлення загальнобудинкового лічильника, газу, це відмова мешканців. Хто ну, такі да. мешканці? Ну, а мешканці ну. В даного будинку проживають. А хто має право відмовитись? Власники спілаки. Я, я мешканець, мешканець. даного будинку. Мешканець. Якщо ви не знаєте, то я вам наводжу приклад того, що вирішив, що хтось відмовив. Ви прочитаєте далі. Так ви не скажете. Ви будете обмовляти? Чи ви хочете, щоб від ви не Від чого, від чого згідно кодексу передбачено про попередження в десятиденний термін е... під особистий розпис? Давайте, Це нічого не давайте, виконується. Та, от, всі будете... Ви в лівиті включає... Можете... не дослушати. Уважаемый полицейский, вы Смотрите пытаетесь и Я ничего не пытаюсь, я вам еще раз объясняю. Вы Давайте по вы меня вопрос. дослушаете, хорошо? Да. да. Слушайте сюда. Сейчас вам счетчики никто не устанавливает. Я сюда приехал по жалобе человека, которого вы там не даете выехать на работу. Я вам сейчас объясняю. Пожалуйста, я да дослушайте сначала меня, хорошо? Дослушайте. Хорошо. Значит, то, что у вас тут какие-то отношения там по счетчикам, это не наша компетенция. Решать это будет Причем в судебно счетчик? судебном, порядке. Вы Понимаете? вызваны сюда. И, вы это... мне сейчас рассказываете, что у вас там счетчики кто-то устанавливает. Кто-то хочет. Говорит, я прав, вам ничего Обращайтесь в суд, обращайтесь, в судовом порядке решайте эти вопросы. То, что вы мне сейчас пытаетесь объяснить, кто там отказался, мешканцы, властники это все ваши вопросы. Вы, вы сюда это, при этом цели? Вы это приехали. Это у вас э, суспильно-правовые виднос. Уважаемый суспильно полицейский, вы видосы, сейчас понимаете? вызваны по какому вопросу сюда? Противоправные действия. Сейчас разбираемся. В чем. Конфликт Какой конфликт, если между я стою на между вами, на пешеходной и даме, дороге или на газоне? Я вас Давайте классифицируйте. Это не захотел приезжать представитель ГАЗа. Не захотел я, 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 приезжать не сюда. Не Иди по вас. А в данном случае я вбочаю, что данный представник полиции... Конечно, на дорожке. Никто ему не мешает. Интересно, в чем причина вообще что его вызвали по нарушению как бы жителей, да? Да. О том, что они блокируют я автомобиль. Не и вызов, приехало, Правильно, вы сейчас да, рассказываете да, мне, куда мне обрети, обратиться по конфликту, по да. какому конфликту? У, у нас, же понимаю, у нас конфликта. нет никакого не конфликта. конфликта. Отлично, у нас нету никакого. Мы с этим а человеком какой? и с водителем вы, культурно вы общаемся. Классифицируйте, что такое не конфликт? Не делает. В данном Тут случае конфликты. мы даже требуем, я особыйся требую, чтобы вы составили протокол о нарушении правил дорожного движения движение Кто его блокирует? Кого его блокируют? Расскажите, пожалуйста. Мы вас вызывали. Они хотят удрать от нас. Вот она просто. -напросто. Удирать, понимаете? Удирать не хотят. Не ждать начинать. Вы понимаете, они мы вызвали их представителя, чтобы он Записывайте спал, вот это, То, он... Они теперь хотят удрать от нас. Всего надо. Не надо, у нас задача рассказать. для того, чтобы они не могут выехать. Дали на на пешеходной дороге, не могут выехать. Вопросы. Можно остановиться, если ребенок, а если мусор ходится, детский садик будет. А мусорка там приезжает, как она забирает? А вы, люди, по часть я буду идти. Я буду идти по той дорожке, кажется. Вот сейчас мы отмерим. А вы, ребята, можете вызвать своего. Вы для того, чтобы сразу... Если даже приедут, то мы отъедем. Как они изначально говорили. Они сказали, что мы отключим вам газ. Потому что вы уже в черном списке у них по-любому. Бачите, они же агрессивно приехали. Они могут приехать ночью, тупо отключить Ночью не имеют права по закону. А по, по закону не умеют то, что сейчас Вы даже поняли. можете сделать вот так, если ночью кто-то услышит, увидит просто фотку или да видео, снимаете, зафиксируете. Ну так, зафиксирует. да, вы так, так не спят, люди уже с ночами нормально все. не спим. Ну, вся надежда на вас, потому что это Хорошо. ваш дом. А с нашей стороны что получится? А оно получится у нас реализовать и добиться тех... Вы видите перевернули так, что мы виноваты. Поставить Опять. Пчётчики. И тут, <год> тут, <год> тут перевернули. <год> <год> Отключает, чуть горит, <год> как выключили, <год> а он это, как нет. Отъезжай. Уныв сильно. Еще придумал, что на проезжей части он снимает вызвал. сустрый какой. Девочки, они еще спросили, когда репортаж будет. Семь часов сегодня. Мерзнуть так мерзнуть до конца. Надо было вообще шубу одеть. Полицейский прячется за машиной. Ваш мы Вы понимаете, что должен быть? быть. Нет, они, да. они не, составили не придумать. Вы сказали, что у вас конфликта никакого нет. У нас конфликта Смотрите, нет. Вы сказали, что у меня конфликта нет никакого. Так, ну, что а сейчас вы от меня добиваете, чтобы сюда какой-то начальник приехал. Нет, да нет это время. Это это не нет. Давайте а так, давайте так. я буду ты общаться ты с, ты... с одним человеком, я не могу общаться Алла. сразу Алла. со всеми. Агар, объясни. Да. Объясни, что должен будет приехать представитель. Кто вызвал, приехать? вызвал, да, вызвал, а он не приехал. Он придумал это причину. причину нашел. Это нас не касается. Вас касается зафиксируйте пожалуйста. Вы хотите, чтобы я зафиксировал правонарушение. Хорошо, смотрите, сейчас на данного. Водителя будет составлено постановление по статье 122, а именно стоянка ближе 5 метров от мусорных баков. Ко мне вопрос. Какая стоянка? 5? Не а только. Это не, не стоянка мусорных баков. Стоянка. Водитель а, машина? совершил да. стоянку это ближе один А вызвали для того, чтобы сами себя наказать. Мы просили Хорошо. представителя, да, они вы вызвали услышали? вас. Чтобы смыться от этого, а мы не да, просто метров от мусорных бакал да. и вообще да, это пешеходный Это я, я будет одно постановление. Да, да, вот да, да. Пожалуйста. Жалко водителя, конечно. Пострадал дядька ни за что. Так он подставил <соединяющие> его. Он подставил. подставил, подставил. да, подставил. он его подставил. Мой ну, представитель Надо подставил сам его. подставил. да. подставил Надо его. было не полицию вызывать, а у кого полномочия. Надо было администрацию, а они полицию вызвали. Да, да. да а не своего, а другого. А бедный водителя, этот самый козла отпущения нашего водителя. Конечно. Действительно. Вот и получилось это.

он хотел поставить ваниль Он думал свое сделать. На пять минут приехал. Вот теперь старшего пил, своего он вызывает. Я того, Дядька, жалко, конечно. Хороший Вот Там где-то бумажка. Это вот на той стороне. Грамотный який. Приходит теперь с телефоном, а, -а, -а. а водитель Теперь водитель за, за, за него страдает. А он вызвал ну, водопроводчик. А теперь это подвел. Это я не говорю. Все Бил? слышали. Да от, все от, слышали. Газ. я можно так? Я отключу газ. А -а -а. Теперь его ну, водитель да. страдает. Конечно. Ну, а он по телефону. дальше делать? Что дальше делать? Ждем, чем закончится. Леша дает показания. Да. Он наш представитель. Дядька? Стоял молодец. Он к нам приехал. А на, нас обвинил ага. во всем. Ну, теперь ну, водитель обвинил Такой прямо, ты шо? Жалко водителя. А чайку принесите. горячий Паразит. Не за того, что твои вопросы решать. Перевел стрелки на стрелы. Он со всех. Он всех обвинил. Вот